Ибрагим Паша – друг и соратник султана Сулеймана во всех его, порой даже личных, делах. Кто-то говорит о нем как о преданном рабе султана, который готов был ради него пойти на смерть. Другие упрекают Ибрагима в том, что взорвался, не справившись с такой тяжелой ношей, как государственная власть. Иные же и вовсе говорят о том, что Ибрагим был любовником Сулеймана, но даже эта серьезная деталь не спасла Паргали от казни. Так кто же он на самом деле, этот Ибрагим Паша? Неужели и вправду он ничего из себя не представлял, был не таким уж и умным, а главным его достоинством было умение принимать и воплощать в жизнь решения Сулеймана? Давайте все узнаем, и сегодня у нас 5 фактов об Ибрагиме Паше, которого мы, как оказалось, не так хорошо знаем. Дорогие мои, всем привет! Буду рада вашим лайкам, подписке и комментариям. Вы хорошо знаете, что для меня это очень важно. Спасибо вам за эту бесценную поддержку мне, как автору канала, и всем, кто трудится рядом со мною, выпуская новые видео. Скажите, друзья мои, зачем какой-то небедной османской женщине нужен был сын рыбака из Парги? Вот зачем османы покупали себе пленных? Правильно, это были рабы, которые выполняли в небедной семье какую-то или любую работу. Для чего маленького мальчика покупает обеспеченная вдова и тратит большие деньги на его обучение? Она ведь выучила Ибрагима нескольким языкам, выучила играть на музыкальном инструменте. Он хорошо знает не только 7-8 европейских языков, но и их историю, культуру. В отчетах историков указывается, что Паргали имел европейский образ мышления и считал Европу стратегическим партнером Османской империи. Но надо же, откуда в нем все эти данные? А потом эта женщина отдает уже образованного подростка Шахзаде Сулейману и никогда его судьбой не интересуется. В любой информации, которую мне удалось найти, эта вдова не фигурирует. Но возможно ли такое? Может быть, никогда этой приемной мамы у Паргалии не было? Может, мальчик изначально попал в плен и вырос для того, чтобы служить султану в известной всем школе Эндерун? Что вы думаете об этом? Напишите в комментариях. Напоминаю вам, дорогие мои, в свете того, что YouTube могут заблокировать, обещаю вам дублировать новые видео на других площадках. Переходите по ссылкам в описании и подписывайтесь на мой Telegram и во ВКонтакте. Факт первый. Происхождение Ибрагима Паши – тайна. Знаете, друзья, ведь от того, что есть часто повторяющаяся версия о том, что Ибрагим родом с острова Парга, что в Греции, Паргали греком не становится. Существует несколько версий происхождения Ибрагима, и вот они. Первая версия действительно говорит о том, что Ибрагим попал в плен в возрасте 6 лет, после чего продан в Константинополь, и дальнейшей информации о нем нет. Он появился лишь спустя много лет и уже рядом с Сулейманом. Вторая версия – это то, что еще во времена султана Баязида, деда Кануни, Ибрагим был схвачен в плен и подарен Шахзаде Сулейману. Третья версия как раз говорит о вдове в Манисе, и вот в эту версию я верю меньше всего, мои дорогие, иначе эта женщина хоть как-то была бы отмечена в истории уже великого визиря Ибрагима Паши. Факт второй. Ибрагим не всегда был рядом с Сулейманом. На самом деле, дорогие мои, вопреки всем домыслам, и уж тем более вопреки сценарию сериала, Ибрагим довольно долгое время занимал разные посты и был вдалеке от Сулеймана. Например, он был анатолийским, а затем и в Румелии бейлербеем. Также занимал должность бейлербея Египта. Ибрагим участвовал в завоевании Белграда, служил в экспедиции на Родос. Все это было задолго до того, как он в 1523 году занял должность великого визиря. Факт третий. Дворец Ибрагима Паши построил султан Сулейман. И было это сделано, дорогие мои, за какие-то особые заслуги Ибрагима. Все думали, что дворец строил Ибрагим Паша, но это было не так. Исторические источники говорят о том, что дворец был подарком Сулеймана, но все думали, что дворец строил Паргали. Факт четвертый. Ибрагим не был женат на сестре Сулеймана. Историками ставится под сомнение наличие у Сулеймана Кануни сестры с именем Хатидже Султан.
Дело в том, что у этой женщины нет даже могилы среди родственников. Да, действительно, рядом с Селимом Грозным, отцом Сулеймана, есть тюрьбе женщины с именем Хатидже. Но почему-то историки ставят под сомнение, что это его дочь. И вообще, говорят историки, дочери с именем Хатидже у Селима не было. Однако, судя по гаремным книгам, была у него дочь Хафизе. И тюрьбе женщины с этим именем есть рядом с захоронением султана Селима Явуза. Тогда на ком же был женат Ибрагим, спросите вы? Но об этом мы уже с вами говорили. Можете перейти по ссылочке в описании. И я нашла еще некоторые сведения на этот счет у турецкого профессора Эбру Турана. Даже в сериале показывали презрение османской элиты и пашей к рабу Ибрагиму. Однако Сулейману было крайне выгодно иметь при себе Паргали, так как ему предстояло научиться управлять администрацией, доставшейся кануни от отца Явуза Селима. Брак Ибрагима был организован Сулейманом, и ему было крайне выгодно, чтобы этот брак был не с его сестрой, а с кем-то из очень знатной османской семьи. Он женит Ибрагима на Мухсин, дочери очень важного человека среди османской элиты, давая членам дивана понять, что, мол, вот, Ибрагима признала столь знатная семья. Вам ничего не остается делать, как смириться. Факт пятый. Ибрагим Паша стал основателем разделения власти в стране. Ибрагим был первым в истории османов великим визирем, начавший эру могущественных великих визирей. Именно при нем в диване стал председательствовать великий визирь, а не султан. Именно при нем сложилось понимание, что власть в стране должна быть поделена, то есть султан – вершина власти, а есть диван, который управляет государством. Я бы сказала, что именно тогда произошел переворот в сознании, когда складывалась основа для власти парламента в стране. Но это произойдет еще через века. Главным вопросом, который задают себе миллионы людей по всему миру, является повышенный интерес к такой значимой исторической личности, как Паргали Ибрагим Паша. Потомков истории интересует, почему Сулейман казнил своего друга, который был верен ему до кончиков пальцев кистей. И чаще всего мы слышим, что Ибрагим был казнен по причине того, что не справился с властью. Он был ею буквально опьянен. Ведь даже в своих переговорах с подданными другим государством Ибрагим демонстрирует, как упивается этой властью, явно демонстрируя себя чуть ли не главным в османском государстве. Мое мнение, Ибрагим – отличная иллюстрация того, как власть портит человека. А вы что думаете, друзья? Очень интересно ваше мнение. Давайте обсудим его в комментариях.